Друзья, всем привет! Вы на канале Дневник Садовода, и сейчас я хочу вам показать очень распространенное явление. Вот я нахожусь в одном из питомников, которые продают свои саженцы. Вот. И какая картина. Вот он продается, абрикос. Вот. Они продаются в горшках, их можно пересаживать летом. Но какая особенность? Вот мы видим место прививки. Плохо видно тень, но самое главное, вот она крона, то есть мощнейшие ветки, и в этом году пересаженное в горшок дерево. Естественно, оно будет болеть, оно будет очень долго приживаться. Конечно, тут часть кроны обрезали, хоть что-то сделали, но вот в июне месяце такие приросты в горшке. Если бы оно изначально росло в горшке, здесь были бы огромные ветки, а так маленькие отросточки. Это говорит о том, что пересаженный горшок он был в этом году.